Будь здорова! Привет, мои дорогие зрители, с вами Австралия. У нас тут вообще потоп, реальный потоп. Ребят, нас реально заливает. Реально. Еще мы лаки, что в таком месте находимся. А там есть реки из берегов повыходили. Так, я сейчас этих покормлю. Не скули. Не скули. Они уже 2 раза меда поели, вот эти заразы. И опять прилетели вот этот с левой стороны малыш, он испикался. Испикался и искулился. Сейчас я им почищу от кожечки. Иди, пикалка. Не скули. Не скули. Иди. Я им стараюсь сейчас от кожи чистить, потому что иначе они вот это вот все раскидывают. Иди. На. Ай тебя. Реки из берегов повыходили. Дома позатопляло. Так что, когда этот дождь закончится, неизвестно. По улице можно тут босиком ходить, потому что по колено воды. Это еще в нашем районе по колено. А в других так там вообще кошмар. Вот они. Вот они. Не пищи. Не пищи. Все мозги пропищала. Ну. Пик. Я кожу обдираю, а потом сок выдавливаю с этого. Иначе все это летит с балкона. Потом здесь и муравьи, и не знаю. Вот мозгокруты, а. Этот все боится, этот все боится. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. И смех, и грех, слушайте. Ой, выхожу, открыла, он почему-то, или я его так сильно пихнула, или что. Видите, зонтик. Надо сейчас как-то его на место возвращать. Дождик идет, а мне нужно на улицу выйти. Вот что я наделала. Или мне вон за ту палочку взять, так и идти кверх ногами. А я дома. А я никуда не поехала. А я вам сказала, что поеду, и никуда не поехала. Вы знаете, что я вчера утром проснулась, а ведь уже все. Уже чемодан в госпиталь собрала. Походила. И что-то утром так себя, неплохо чувствовала. Не то, что неплохо, потому что утром, в общем, пока еще не разошлась. И вроде днем так терпимо было. Когда я легла ночью,
как у меня заболела мама моя дорогая. Ребята, ну это примерно такой вот, если бы у вас цистит был постоянно, потому что это этот трындец, да мне всю душу перевернул, тот стенд. Он у меня не мирный, он у меня крутится, он вертится, и я постоянно вот в таком состоянии. И что-то, видно, его так крутануло. А время 3 час ночи. Я думаю, ну что, думаю, вызывать что ли скорую помощь? А что-то спать хочется, а никуда ночью ехать не хочется. И, в общем, я встала, походила. Сама покрутилась, чтобы он там во мне как-нибудь, ну, может быть, на место встал или... Ну, не знаю. В общем, кое-как оно успокоилось, утром встала. И, в общем, решила я, ребята, ехать завтра. Все, потому что если они меня завтра примут, возможно, в пятницу они что-то уже сделают. А так там далее суббота и воскресенье. И также я вам говорила, я звонила в госпиталь, оставляла сообщение, чтобы мне перезвонили. Никто мне не перезвонил. И вот ты хоть тут лежи колбасой, сосиской. Никто про тебя и не вспомнит. Так что вот такие дела. Вообще ужасы нашего городка. Так что мне завтра все уже, ребята. Так что, может быть, я, если буду в состоянии, я вам сообщу, где я нахожусь. Сегодня в Австралии и вчера лил такой страшный дождь. Это был какой-то кошмар. А когда позавчера в дом попала молния в Сиднее, дом сгорел дотла. Вообще дома ничего не осталось. Какой кошмар. Вы знаете, что... Ну, я знаю, что у нас у всех там стоят громоотводы. А здесь я вообще ни на одном доме не видела громоотвода. Ну, так вот. И слава богу, что у людей дом был застрахованный. А так бы, я не знаю, что бы было. Они там показали, что откопали где-то свои обручальные кольца, потому что, ну, вообще сгорело все дотла. Все дотла. Так что, ребята, вот такие молнии. Молнии, потопы, реки из берегов. Ужас, да и только. Но вот сейчас вроде немножко дождик встал. Я не знаю, как завтра будет. Вот такие наши австралийские дела. У нас тут то пожар, то потоп. А чтобы такое все нормальная погода была, что-то она у нас постоянно что-нибудь приключается. Дорогие мои зрители, ну вот я вам, так скажу, немножко показалась, хотя бы будете знать, где я сейчас. Сейчас еще надо дома тут кое-что доделать. Ой, никуда мне ехать так неохота, если бы вы знали, а. Ну, а надо. Ну, надо. Особенно плохо под вечер. Вот сейчас я даже на животе лежу, а этот стенд там свои дела делает. Он у меня не мирный. Что они в меня там поставили, кто его знает. Или какой-нибудь длинный, что он там вот так вот обо все царапает. Или еще что, я не знаю. И знать не хочу. А потом его камень. А потом его еще вытаскивать будут. О, Господи ты, Боже мой. Еще мне тоже предстоит вот это вот. Ух, ребята, думать даже не хочу. Ну да ладно, дорогие мои. Я, так вам сказать, я в порядке. В порядке, не в порядке, но увидимся очень-очень скоро. Пока, мои дорогие, и особенно огромное вам спасибо
за то, что вы меня поздравили. Очень много получила сообщений и ВКонтакте, и везде, и никому еще не отвечала, ребята, потому что мне, ну, как-то голова сейчас голова моя удалая. Я сейчас вроде как и здесь, вроде и не здесь. Состояние такое. Хожу как будто во сне. Но все будет хорошо. Я это знаю. Пока, мои дорогие. Пока.